Защита двигателя и коробки для автомобиля Renault Koleos первого поколения с 6-го года и выше. Защита закрывает двигатель и поддон коробки от удара и повреждения. Сталь горячекатанная, толщина 2,2 мм. Производитель Титан, Украина. Защита имеет ребра жесткости, окрашенную антикоррозийно-порошковым покрытием поверхность. Ставится на штатные места. Дорабатывать ничего не нужно. Сами элементарно можете поставить. Вес защиты порядка 11 килограмм. И защита с обратной стороны. Так выглядит защита с обратной стороны. Имеются технические отверстия для слива масла, для замены фильтра. Крепление примотано. Спасибо за просмотр, хорошего дня. Подписывайтесь на канал.